Однажды к пророку, саллаллаху алейхи вассаляма, и сподвижником зашел человек. Тогда пророк, саллаллаху алейхи вассаляма, обратился к сподвижникам и спросил: «Вы знаете того, кто прошел перед вами?» Они ответили: «Мы не знаем его, о посланник Аллаха». Пророк, саллаллаху алейхи вассаляма, сказал: «Тот, кто прошел перед вами, это мой любимец Джуляйбиб. Тот, кто прошел перед вами, это мой любимец Джуляйбиб. Он жил среди сподвижников, но несмотря на это, они даже не знали его имени». Джуляйбиб был человеком с некрасивым лицом, с непривлекательной внешностью. Джуляйбиб. Его одежда была потрепанной, неухоженной, местами порванной. Джуляйбиб из-за своей бедности даже не мог позволить себе пить пресную воду. Для утоления жажды он довольствовался уличной водой. Весы Аллаха не измеряют динары и дирхамы. После того, как ты услышишь историю Джуляйбиба, ты поймешь, что весы Аллаха никогда не измеряют дворцы или машины, динары или дирхамы. Воистину, весы Аллаха измеряют то, что ты отдаешь на пути Аллаха, и то, что ты жертвуешь ради религии Аллаха. Сподвижники не знают Джуляйбиба. Он утоляет жажду сточными водами. Его внешность непривлекательна. Он чуждый даже среди сподвижников пророка, саллаллаху алейхи вассаляма. Однажды он проходит мимо посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма, и пророк, саллаллаху алейхи вассаляма, говорит ему: «О Джуляйбиб, не пора ли тебе жениться?» Джуляйбиб отвечает: «О посланник Аллаха, кто же выдаст дочь за Джуляйбиба? Ни знатного происхождения, ни признания, ни денег, ни красоты». На другой день он опять проходит мимо посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма, и пророк, саллаллаху алейхи вассаляма, говорит ему: «О Джуляйбиб, не пора ли тебе жениться?» Джуляйбиб отвечает: «О посланник Аллаха, кто же выдаст дочь за Джуляйбиба? Ни знатного происхождения, ни признания». И на третий день он проходит мимо посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма, и пророк, саллаллаху алейхи вассаляма, опять говорит ему: «О Джуляйбиб, не пора ли тебе жениться?» Джуляйбиб также отвечает: «О посланник Аллаха, кто выдаст дочь за Джуляйбиба? Ни знатного происхождения, ни признания». Тогда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма, сказал ему: «О Джуляйбиб, иди в дом такого-то сподвижника, постучись в дверь и скажи: я гонец посланника Аллаха. Меня послал пророк, чтобы засватать вашу дочь». Джуляйбиба стали одолевать сомнения, но все же он отправился и постучался в дверь. Дверь открыл отец той девушки, и увидев Джуляйбиба, он спросил: «Что тебе нужно?» Джуляйбиб ответил: «Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма, отправил меня для того, чтобы засватать вашу дочь». Но отец отказал ему. Отец отказал ему, увидел его оборванную одежду, увидел его лицо, увидел потрепанную одежду, его бедность. Но речь Джуляйбиба услышала та девушка, которую сватал Джуляйбиб. Она сказала: «О, отец, как так? Отец, как ты можешь отказать гонцу посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма? Клянусь Аллахом, я не стану отказывать посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма». Она просила отца выдать его за Джуляйбиба. Она попросила отца выдать ее за Джуляйбиба. И в первую ночь после свадьбы слышится голос муадзина: «О конница Аллаха, в путь! О конница Аллаха, в путь! О конница Аллаха, в путь! Выходите на джихад! Выходите на джихад! Выходите на джихад!» И эти слова, этот призыв слышит Джуляйбиб. Он смотрит на свою жену и слышит эти слова. И у него только два выбора: или остаться с женой в первую брачную ночь, или выйти на призыв Аллаха. Но тот, кого воспитала школа посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма, он знает, что рай дороже, так как пророк брал с них обещание. Пророк, саллаллаху алейхи вассаляма, стоя перед сподвижниками, сказал: «Кто готов засучить рукава ради рая? Кто готов засучить рукава ради рая?» Сподвижники вскочили со своих мест
и в один голос воскликнули: «Мы готовы, о посланник Аллаха!» Они воскликнули: «Мы готовы, о посланник Аллаха!» Пророк взял с них обет: если даже они будут пребывать со своими женами, если даже мир будет в их руках с ее богатствами, дирхамами и всеми ее ценностями, все равно рай дороже, Аллах дороже. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, дороже этого мира и его богатств. В эту ночь оставил свою жену и вышел на тот призыв. Состоялась битва. После ожесточенных боев сподвижники начали искать раненых и павших. Завершив поиски, они пришли к пророку, саллаллаху алейхи вассалям. Пророк сказал: «Вы никого не забыли? Кто-нибудь остался, кого вы еще не нашли?» Они сказали: «О посланник Аллаха, всех павших мы нашли, никто не остался». Тогда пророк, саллаллаху